Давидыч рекламировал масло Бардаль, поэтому мы с другом решили сделать честный тест этого масла на специальной машинке Тимкина на прочность масляной пленки. Результаты шокируют. Будем тестировать масла Бардаль Эксойл. Бардаль выдержал 8 кг, масло задымилось, аппарат поймал клин и появились задиры на шарике и в ванночке стружка. Эксойл на основе ПАО плюс эстер. Кладем блины и банку масла. Общий вес 15 кг. Это очень много. А самое удивительное то, что машинка работает без ванночки с маслом, только на масляной пленке. Машинка продолжает работать, масло не дымится. Итоги тестов. Бардаль — это гидрокрекинговое масло, поэтому не держит такую экстремальную нагрузку. А Эксойл на основе ПАО плюс эстера может работать даже на масляной пленке без поддона. Скажите, как вам результаты тестов? Артикул оставил, сохраняйте.